Глава 32. Накшатры. 27. Жен Луны. Благословен тот, кто читает, и те, кто слышит слова этого пророчества и соблюдает то, что в нем написано, ибо время близко. Откровение 1.3. Одной из самых запутанных, хотя и очень полезных, была тема Накшатр, или лунных обителей, которые приобрели такое выдающееся значение в индуистской астрологии, что на них основывались почти все астрологические прогнозы. Этот предмет действительно был очень древним. Почти во всех древних цивилизациях, где астрология играла важную роль, этот предмет был известен, и накшатрам отдавалось должное. Китайцы знали их под названием Сю, 4 из которых делили небо на квадранты и были известны еще в XIV веке до Рождества Христова, в то время как знания о 23 из них, упомянутых в Юэлинь, восходят к IX веку до Рождества Христова. Даже в Месопотамии астрологам была известна система лунных обителей. Что касается Индии, то существование этих знаний было прослежено вплоть до ведического периода, который, согласно некоторым авторитетным источникам, датируется по меньшей мере 25 тысячами годами назад. Его записанную историю можно найти в Адхарваведе, который дает полный список накшатр, но более важна не просто записанная история их номенклатуры, но их различные ассоциации и взаимоотношения с космическими божествами, сыгравшими свою особую роль в космогенезе. Однако этот аспект предмета оставался в значительной степени завуалированным, вероятно потому, что его знание могло бы раскрыть определенные аспекты творческих феноменов, которые подвержены большому злоупотреблению. Изучение предмета в его космогенетической перспективе путем раскрытия основных характеристик этих накшатр с помощью индийской мифологии, метафизики, религии и этики, вероятно, могло бы раскрыть более тесные отношения, существующие между человеческими индивидуумами и космическими силами. Различные практики умилостивления, а также астрологические рекомендации по повседневной и другим мирским занятиям, включенные в карма-канду индуистской этики, основаны на этой взаимосвязи. Индуистская астрология и особенно тема накшатр настолько тесно связаны с системой индийской философской мысли, что для их правильного понимания обязательно потребуется глубокое знание эзотерических подтекстов различных индуистских мифологий. Ахмед Хашми очень справедливо подчеркнул, что индийская астрология, религия и мифология настолько взаимосвязаны и перепутались так, что разделить их не представляется возможным. Вся астрологическая номенклатура носит символический характер. Индуистская астрология придает столь большое значение различным девам, ангельским хозяевам и планетарным правителям, что предсказания никогда не рассматриваются изолированно от вечной жизни индивидуума. Небесные воинства, постоянно действующие в выполнении своих божественных обязанностей, выявляют скрытую судьбу отдельных людей, а также общества, наций, Матери Земли, Солнечной системы и космоса. В этом контексте утверждение Элифаса Леви о том, что Бог сеет идею бесконечного, а лучи Солнца вызывают к жизни зародыши в соответствии с планом, безусловно, очень уместно. Процесс формирования космических идей, передачи идеи планетарным правителям, от них земной системе, а затем человеческим индивидуумам, действительно очень сложен и может быть эффективно объяснен только на языке аллегорий, мифологии и символов. Здесь была предпринята попытка указать на значение индуистских накшатр в их более широком контексте на основе таких корреляций. Накшатра – это санскритское слово, которое объясняется многими способами. Елена Блаватская считала, что оно состоит из накша – приближаться и тра – охранять, что подразумевало, что эти лунные астеризмы были обителями богов, посвященных охране и руководству космической, солнечной, суточной и земной эволюциям. От своего производного корня это слово, однако, означало развитие. Эти вибрации также воздействуют на космос в ходе его эволюции от самого раннего проявления до распада. Что касается нашего земного шара, то Луна имеет особое значение и для Земли, и ее обитателей. Отношение между Луной и накшатрами имеет огромное значение.
Чтобы дать возможность учащимся понять основные характеристики различных накшатр, они были кратко классифицированы в таблице 1, которая на первый взгляд может показаться очень запутанной. Информация, приведенная в этой таблице, трактует накшатры так, как если бы они были человеческими существами, живущими в традиционном индуистском обществе с их различным социальным и функциональным расслоением, но эти черты следует рассматривать как некоторые ключи к пониманию их эзотерической природы. Интересно отметить, что соответствующие гороскопы на совместимость в браке, прогнозы относительно возвращения утраченного имущества и предложения, касающиеся благоприятного времени для начала путешествия, строительства дома и других подобных действий, основаны на этих характеристиках накшатр, работают превосходно. Более широкая перспектива накшатр дана на диаграмме, в которой предпринята попытка показать взаимосвязь этих накшатр с другими эволюционными силами. Диаграмму следует воспринимать просто как наводящую на размышления, предназначенную для упрощения нескольких сложных взаимосвязей и сжатия некоторых данных для их немедленного визуального использования. На этой диаграмме основной акцент был сделан на то, чтобы показать взаимосвязь между астеризмами и тремя основными атрибутами, а именно раджасом – активность, тапасом – инертность, невежество и саттвой – гармония, сущность, которые регулируют все склонности Вселенной. Поскольку индусы придерживаются хорошо интегрированного подхода к оккультным вопросам, ведантический взгляд на космогенез составляет существенную часть даже астрологии. Чтобы показать эту взаимосвязь, диаграмма расположена на общем фоне созидательной иллюзии Майи, которая была изображена как всепроникающая тьма, порожденная невежеством, авидией. Взаимосвязь между Майей и проявлением была тщательно описана Шанкарачарьей, величайшим представителем Адвайта Веданта философии Индии, жившим в первом веке до нашей эры. Он утверждал, что авидия, невидение или майя, называемая также недифференцированной энергией, является силой Господа. Она не имеет начала, состоит из 3 гун, атрибутов и превосходит следствие, как их причину. Человек с ясным интеллектом может сделать вывод только из следствий. Она порождает созидательную иллюзию многих видов. Именно авидия порождает всю Вселенную. Это универсальная причина, по которой майя, показана на диаграмме 1, дифференцируется на 3 основных атрибута – саттва, тамаса и раджаса, которые, в свою очередь, далее упорядочиваются в соответствии с их сходством с 27 лунными астеризмами. Эти астеризмы в своем вторичном циркуляционном движении снова перестраиваются в соответствии с этими основными атрибутами. Таким образом, могут существовать кольца внутри колец. Каждый атрибут обладает чертами всех других атрибутов в их вторичной, третичной и последующих дифференциациях. Диаграмма страдает от 2 основных недостатков. Во-первых, двумерное диаграммное представление многомерной взаимосвязи, помимо того, что оставляет в стороне многие значительные, более тонкие аспекты предмета, неизбежно делает всю взаимосвязь очень грубой и упрощенной. Во-вторых, эти астеризмы, помимо их связи с 3 основными атрибутами, также очень тесно связаны с 4 основными мотивационными импульсами, а именно дхармой – праведность, артхой – богатство, эгоцентричные соображения, камой – страсть, секс и мокшей – освобождение. Эти импульсы непосредственно не проистекают из 3 атрибутов, но они входят в лунные астеризмы из совершенно нового измерения. Они не были показаны на диаграмме, но можно отметить, что астеризмы также были классифицированы по 4 основным импульсам, как указано ниже. Однако на диаграмме приведены имена правящих божеств, характерные символы, планетарные владычества астеризмов в целом, а также их 4 квадрантов. Абхиджит был созвездием, считавшимся среди них управляемым Брахмой, создателем Вселенной, с которым даже Господь Кришна связывал себя, но позже, по какой-то неизвестной эзотерической причине, оно было исключено, и теперь
Для астрологических целей учитывается только 27 созвездий. В последние годы, особенно в результате прогресса, достигнутого в астрономии, возникло много споров относительно достоверности фиксированных зодиаков, что таким образом аннулирует подход индуизма и подчеркивает необходимость периодической перенастройки. Однако индуистская астрология основана на системе фиксированного зодиака, в которой астрологические знаки соответствовали к одноименному астрономическому созвездию. Зодиак, согласно этой системе, имеет своей отправной точкой Овна в 0 градусе в том же созвездии, до тех пор, пока начальные точки лунных обителей, знаков зодиака и весеннего равноденствия синхронизировались друг с другом, не ожидалось никакого расхождения между двумя системами, а именно теми, которые основаны на неподвижных зодиаках, и теми, которые основаны на движущихся зодиаках. Но как только произошел сдвиг в Солнечной системе, вызвавший так называемую прецессию равноденствия, синхронизацию между тремя точками была нарушена. Точка пересечения небесного горизонта и траектории эклиптики, рассматриваемая как первая точка зодиака под движущимися зодиаками, смещается примерно менее чем на 1 минуту каждый год. Медленное ретроградное движение точки равноденствия вдоль эклиптики радикально изменяет соотношение. То, что несколько тысяч лет назад было первой точкой третьего лунного цикла, позже постепенно стало началом созвездия Рыб. Точная величина этого сдвига также остается очень спорным моментом. Однако для того, чтобы иметь более четкое представление об индуистской астрологии, необходимо будет правильно оценить как влияние смещающихся знаков, так и точную степень прецессии. Это важно, потому что индуистская система во многом зависела от положения Луны в Накшатре, которое определяет периодичность событий в жизненной истории человека. Но фиксация этой точки связана с определением точной величины прецессии. Ахмед Хамши очень хорошо проанализировал различия между звездным и тропическими зодиаками. Он указал, что вся область, определяемая группой звезд, известных как Плеяды или Критика, третья лунная обитель, полностью находится в астрономическом знаке Тельца, а не частично в Овне, как утверждает звездный зодиак обычного размера. Другим ярким примером той же характеристики является Скорпион. У этого астрономического созвездия есть 3 подсозвездия. Голова, известная как Анурадха, сердце, как Джиешха, а хвост, как Мула, в то время как астрологи всегда основывали свои прогнозы на предположении, что Мула полностью сформирован частью Стрельца. На основании таких распределений, с учетом различных величин Аянамши или степени прецессии, Ахмед Хамши показал, что индуистские астрологические астеризмы или накшатры не идентичны астрономическим созвездиям. Ахмед Хамши справедливо пришел к выводу, что астрологическая номенклатура индуистов символична. Астрологическая номенклатура дана не потому, что она относится к системе неподвижных звезд, а из-за их внутреннего символического значения. Индусы всегда верили, что божество, управляющее накшатрой, оказывает наиболее важное влияние, а не астрономические звезды в астеризмах. Было бы ошибочно полагать, что индийские провидцы не знали о возникновении прецессионного движения, вызванного силой притяжения Солнца и Луны к Земле. На самом деле, они обладали знанием о 12 адитьях, солнцах, и были осведомлены о нескольких типах гравитационных сил, действующих на наш земной шар. В результате этих влияний они разработали детали возмущения полярной оси, а также колебания той же оси в циркуляционном движении, вызывающего великие катастрофические и геологические изменения, кроме различных других движений Солнечной системы, распространяющихся на миллионы и миллиарды лет, известных как Манвантара и Кальпа, о которых современные астрономы знают очень мало. Некоторые творческие догадки древних индийских мудрецов подтверждаются недавними научными исследованиями и изучениями. Например, доктор Генри Пратт, доктор медицины, в своей книге «Принципы новой астрономии»
постулировал существование 4 солнц, включая одно в качестве полярного солнца на полярной оси, помимо 3 других, которые находятся на той же астрономической плоскости, что и физическое солнце, которое мы видим каждый день. Экваториальное, полярное и центральное солнце доктора Пратта пока являются гипотетическими выводами, не подтвержденными научными наблюдениями. Даже его выводам не было уделено столько серьезного внимания, сколько они заслуживали. Гипотезы доктора Пратта основаны на известных явлениях, объяснения которым до сих пор не были представлены удовлетворительным образом, но он утверждал, что эти необъяснимые явления могут быть эффективно объяснены на основе влияний, ожидаемых от этих 3 дополнительных солнц, о которых он высказывал. Как только выводы доктора Пратта будут доказаны и приняты учеными, гелиоцентрическая Солнечная система может быть освобождена от своей нынешней неподвижной оси, и вся система превратится в космическое странствие, присутствие которого в любом известном уголке космоса будет всего лишь вопросом временной целесообразности. Когда это осознается, можно вполне представить, что визуальная синхронизация определенных планетарных взаимоотношений были бы лишь временными, и для того, чтобы понять основные импульсы, которые они излучали, нужно будет изучить некоторые другие источники энергетической причинности. Чтобы исследовать такую возможность, нужно будет опровергнуть предположение о том, что астрологические влияния исходят от конкретной звезды как таковой. Индуистская система астрологии очень решительно отрицает такие причинно-следственные связи. В таком случае значение прецессии равноденствий было бы утрачено, и возник бы новый набор соображений. События, подобные этому, не могли бы в достаточной степени оправдать какие-либо радикальные изменения в индуистском подходе к астрологии. Индуистская система фиксированных зодиаков основана на идее определенных божественных импульсов, излучаемых через различные космические мыслительные центры, на которые не влияют временные сдвиги астрономических объектов. Доктор Раман, старейшина современных индийских астрологов, очень метко заметил: звездная основа индуистского зодиака наглядно демонстрирует относительную важность, которой древние махариши придавали отдаленным звездам и, следовательно, другим солнцам, отличным от нашего, формирование человеческой судьбы, несмотря на их живое осознание обстоятельств, при которых нашим непосредственным повелителем является наше собственное великолепное Солнце. Эти адепты были лучше осведомлены, чем современные астрономы, о меняющемся характере точки равноденствия и о том, какую легкость она представляла в качестве ориентира для определения положения небесных объектов и дальнейших вычислений, которые можно было из этого вывести. Доктор Раман далее заявил: но средства астрономии никоим образом не были целями и даже методами астрологии, и, следовательно, помощь, которую оказывало смещение точки весеннего равноденствия в быстром определении небесной широты и долготы планет, не побудила индуистских астрологов ошибиться в ее предназначении и возвысить ее до положения жизненно важного центра астрологического зодиака. Большая часть трудностей, связанных с движущимся и неподвижным зодиаками, могла бы быть устранена, если бы астрологические эффекты, как ожидается, не зависели от углового положения физических планет по отношению к астрономическому положению Земли. Поскольку индийский оккультный подход рассматривает такие объекты, как высокомагнитные существа, способные взаимодействовать по принципу радиоактивности, влияя друг на друга на основе закона родства, базовой конституции поражаемых и воздействующих объектов, что учитывать бы не только видимые, но и другие измерения их существования, становится важным. В этом случае взгляд на эти астрологические объекты не основан на местоположении. Это взгляд человека, которого можно было бы считать находящимся вне нашей звездной системы. Природа индуистской астрологии становится еще более запутанной и трудной для понимания, когда мы начинаем рассматривать принципы, на основе которых рассматривается периодичность или фактическое время наступления того или иного события. Определение периода правления любой планеты в любой данный момент в истории жизни отдельного человека или организации
часто считалось лучшим выбором индийской астрологии. На основе этого расчета астролог принимает решение относительно планеты, которая будет управлять событиями человека в любой данный период времени. Этот расчет важен, потому что не все планеты влияют на человека одинаково на протяжении всей его жизни. Для таких расчетов существует множество систем, хотя наиболее распространенной в наше время является анализ периодов в соответствии с системой Вимшотари, согласно которой всем 9 планетам индийской астрологии, взятым вместе, отводится промежуток в 120 лет. Согласно этой системе, Кету отведено 7 лет, Венере 20 лет, Солнцу 6 лет, Луне 10 лет, Марсу 7 лет, Раху 18 лет, Юпитеру 16 лет и Сатурну 19 лет. Оставалось загадкой, на основании чего эти периоды в определенное количество лет были назначены различным планетам. Даже последовательность, в соответствии с которой предполагался период их правления, не приводится по каким-либо экзотерическим причинам, хотя в последние годы астрологи пытались выдвинуть предположения о причинах того же самого. Однако логическое обоснование этих принципов ускользало от них. Интересной особенностью почти каждого анализа периодов, включая анализ системы Вимшотари, было их определение на основе положения Луны в любом из астеризмов и ведущей планеты этого астеризма. Что еще более удивительно, так это то, что точность определения времени событий при таких расчетах получается фантастически точной. Это поразительно, особенно когда так много споров относительно неподвижных и движущихся астеризмов. Важность лунных астеризмов можно было бы оценить и в ином случае. В астрологических прогнозах расположение различных планет играет важную роль в определении характера событий, но особенностью индуистской астрологии является рассмотрение даже характеристик различных астеризмов в этом отношении. Влияние любой планеты определяется на основе ее положения в любом конкретном астеризме. Важна сама степень ее расположения, но более того, также важно выяснить правящую планету этого астеризма и ее расположение. Таким образом, в большинстве случаев планета в любом созвездии оказывает влияние не сама по себе, а на планету, управляющую астеризмом, в котором она находится. Прогнозы, основанные на этом принципе, также срабатывали очень точно, и во многих случаях они были очень показательными. Согласно индуистской системе астрологических расчетов, накшатры простираются более чем на 13 градусов 20 каждая, начиная с 0 градуса Овна. Эти астеризмы далее подразделяются на 4 квадранта по 3 градуса 20 каждый. Астеризмы в целом, а также различные квадранты каждого астеризма были отнесены к разным планетам, расположенным в определенном порядке. Принципы, в соответствии с которыми определяется последовательность или их светлость, не раскрываются в экзотерических астрологических текстах, но их эффективность в астрологических предсказаниях может быть с уверенностью подтверждена всеми изучающими данный предмет. Упрощенный синоптический обзор этих накшатр вместе с их планетарными светилами, руководящими божествами и основными импульсами, протекающими через них, представлен в таблице 2. Только на основе синтетического изучения индуистских священных писаний, мифологии и различной оккультной литературы, такой как йога-сутры, мантра-шастры и тантрическая литература, можно было получить всестороннее представление об особом магнитном излучении лунных обителей. Намеки, которые до сих пор давались в эзотерической астрологии, всего лишь наводят на мысль об основных принципах, которыми руководствуется космическая и человеческая эволюция. Однако, зная эти принципы, люди могли бы сориентировать свою жизнь таким образом, чтобы исполнить свое предназначение.